интернет-магазин «Вековой Восток». Перед вами пластырь от насморка и храпа. Если вы искали пластырь от храпа в Украине, или вас интересует пластырь от храпа цена, то, возможно, вы хотите купить пластырь от храпа. Тогда добро пожаловать на наш интернет-магазин «Вековой Восток». Пластырь от насморка и храпа работает на то, что убирает отек, заложенность носа при насморке различного происхождения, в том числе и аллергического. При занятиях спортом, также при состояниях, требующих обеспечения свободного дыхания, после оперативных вмешательств наркоза, также обеспечивает улучшение дыхания за счет расширения носовых ходов. Также при насморке и скоплении различного рода, которые не дают вам спать. Вот такой вот пластырь мы с вами видим. Вот так вот он выглядит. Они могут быть крестообразные, могут быть ровненькие. Ну, вот так вот выглядит пластырь. Также наша компания проводит сейчас акцию. Каждому 100-му подписчику мы делаем подарок от компании. Каждому 1000-му подписчику подарок турмалиново-нефритовый коврик электрический. Так что не упустите свою возможность. Подписывайтесь на наш канал в YouTube «Вековой Восток». Ставьте лайки и делитесь видео. Благодарим!